Вентиляторы где взять, дружище, промышленные, не подскажешь? Подскажу, смотри. Вот такие вот панельки у меня есть их количество. Это 4 на 4, довольно мощные вентиляторы, конкретно вот эти вот 0,15 ампер. 150 гривен цена одной вот такой панели, есть их количество. Под обдув чего угодно, тебе будут, я думаю, интересны. Либо же вот такие вот, есть там разнообразного ампеража. В принципе, задавай вопрос, какие тебе нужны, я смогу подобрать под конкретно твой запрос. 4 на 4 вот такие вот промышленные вентиляторы. Заинтересовало, переходи, контакт находится в описании.